Всем привет! Вторая часть вот о том, как и из-за чего в салоне скрип. Вот, все гуляет, все скрипит, все дребезжит. Вот. Я уже выпускал один видос. Вот. Причина нашлась, вот, и она довольно-таки большая была. Вот, я даже поменял торпеду мягкую, поставил себе. Вот, все равно скрипы были. В итоге что оказалось? Смотрите, важная тема. Проверить наличие трещин у вас на стойках. Вот, видите, у меня были трещины на всех стойках. Вот здесь я временно все подкрасил. Вот, получается, снимаете потолок, обшивку всю пластиковую, полностью убираете потолок и смотрите, есть ли у вас здесь на стойках трещины. Если у вас начал трескаться металл, вот, как в моем случае, вот, я просто взял полуавтоматом, заварил все трещины, начался лопать металл из-за того, что гулял металл. А из-за того, что гулял металл, у меня полностью гулял весь кузов, вот, и у меня полностью все скрипело, дребезжало, трещало, на маленькие кочки наезжаешь, начинает все греметь сильно. Вот, я полностью заварил, у меня по всему кругу. Вот тут, вот, сзади чуть-чуть было трещин. Вот, и во всем виноваты вот эти стоечки, так как у меня предыдущий владелец козел. Вот, он так варил автомобиль, что не доварил. У меня вот здесь было очень много трещин, лопался металл из-за того, что гулял и там. Вот. И еще сейчас вам покажу. Вот. И вот здесь тоже у меня полностью были трещины. Вот. Я это все подваривал. Вот. Сейчас я вам покажу. Вот трещины были. Вот. И вот были трещины, собственно говоря, из-за которых и трещал металл. Вот. То есть я все подварил, все заварил. Теперь в салоне стало гораздо тише. Вот. Перестало по кочкам все греметь, дребезжать. Вот. И единственное, еще из-за чего у вас может быть скрип. Вот, стуки разные. Здесь идут тяги двери к замку, вот, и к пиптику этому. Вот. И получается, что они бьются об металл и создают вот такой вот шум. Вот. Поэтому берите, открывайте, снимайте полностью, скрывайте салон, потолок и смотрите, если у вас есть трещины, даже незначительные, вот, их нужно заварить, и у вас не будет гулять кузов, вот, и перестанет дребезжание салона. Вот. И еще есть один нюансик. Торпеда, вот, так как она бумажная, она со временем меняет форму немного, начинает гулять. И вот этой резинки лобовой, вот она начинает тереться об нее и скрипеть. Вот, я взял просто силиконовой смазочкой, смазал это все, вот, и у меня скрипы исчезли. Так что вот так, подписывайтесь, проверяйте, смотрите.